Почти 10 тысяч человек заболели ОРВИ и гриппом за прошедшую неделю в Тверской области. Первый случай гриппа был зафиксирован в областной столице в конце января, и с тех пор вирус продолжает гулять по Тверской области. С гриппом слегли 9 тверитян и 1 житель Осташкова, а значит, сворачивать кампании по профилактике вируса еще рано. В поликлиниках к участковым врачам выстраиваются очереди, люди боятся гриппа и его последствий. При том, что спутать болезнь с простудой несложно, уверяет терапевт, самолечение может быть очень опасным. Тверитянам советуют запомнить, во время гриппа более выражены симптомы обычной простуды, боли в мышцах и глазных яблоках, а температура поднимается до 40. Какие могут быть осложнения? Это и трахеиты, и бронхиты, и пневмонии. Это, конечно, в каких-то запущенных случаях. Вообще, конечно, при назначении противовирусных, вовремя противовирусной терапии, лечение с хорошими результатами. На приеме врача маску надевает и доктор, и медсестра, и пациент. Зачем лечить грипп и его осложнения, если можно его предотвратить, говорит терапевт. Профилактическое средство от болезней, передающихся воздушно-капельным путем, давно найдено, но пользуются им почему-то единицы, да и то уже на приеме у врача. Конечно, непосредственные контакты, взвесь вся микробов, которые попадают в воздух при чихании, при кашле, она останавливается. Первый барьер – это маска. Но многочисленные опросы населения показывают, что люди не верят в чудодейственную защиту медицинской маски от болезней, передающихся воздушно-капельным путем. В то время как в Европе и тем более в Азии это уже стало средством номер 1 по предупреждению эпидемий, россияне продолжают с недоверием коситься на человека, появившегося в общественном месте в маске. Казалось бы, студенты медицинской академии в период разгула ОРВИ и гриппа должны первыми надеть защиту, но и они с этим готовы поспорить. Вот сейчас нет, есть профилактика. Какая? Какая? Противовирусный, противогриппный. Не помню. Да все равно он попадет, он у каждого есть в организме уже. Маска вряд ли спасет, если другие разные возможности им заразиться. Нет, везде в маске тоже не будешь ходить, а если на эпидемии есть, он везде будет. Она работает, в течение определенного времени просто, и все. И защищает только человека, который без маски находится, да. А человек, который в маске, не защищает. От которого защищается. И причем минут 20 максимум. 30. Нос – всему голова, уверены фармацевты, которые с сожалением подтверждают, маски практически не покупают. Зато спрос на противовирусные препараты значительно возрос. Причем медицинская повязка стоит 1,5 рубля, а лечение от 400 рублей. Кстати, одна маска может сослужить хорошую службу. Врачи советуют, чтобы уничтожить микробы, достаточно проутюжить ее с обеих сторон. Но на деле выходит, что тверитяне почему-то выбирают из двух зол большее и предпочитают дорогостоящее лечение дешевой профилактики. Это, безусловно, дороже. Любое лечение будет дороже маски. Никак не спасешься. Маска, само собой, это безусловно. Была бы у нас хорошая традиция, как в других странах, ходить по улице в масках. Это не стыдно, это не зазорно, это хорошо, это правильно будет. Грипп – это очень опасно, очень серьезно. Осложнения такие, что просто потом заплатил бы, да поздно будет. Первую волну гриппа в управлении Роспотребнадзора по Тверской области ожидали в начале января, когда дети и взрослые вернулись с каникул. Но эпидемия Тверь миновала, охватив другие регионы – Рязанскую и Смоленскую области, Москву и Санкт-Петербург. Судя по новым прогнозам специалистов, нашему региону стоит готовиться к вспышке заболеваемости. Вот только откуда в Тверь, скорее всего, принесут вирус, неизвестно. Поэтому и масштабы возможной эпидемии могут быть непредсказуемыми. Конечно, миграция населения способствует, распространению инфекции. Я бы здесь даже выделил не столько Москву, Санкт-Петербург по уровню заболеваемости там местного населения. Больше, имеет уровень заболеваемости наши соседи: Ярославская, Костромская, Вологодская область, Рязанская, Смоленская. До нас пока еще не дошла, эта инфекция. Мы ее ожидаем, возможно, где-то, в первой половине марта или во второй половине марта, примерно в марте месяце. Марина Евстратия, Андрей Шибаев, РЕН-ТВ «Пилот».